Ребят, всем привет. А вот и вторая часть. Как бы, вот этот человек с нами тоже будет. Если вы наберете под этим и под тем роликом, не знаю, ну давайте 10 лайков, и мы заснимем видос, как мы здесь будем все убирать. Да, конечно, это немножко подсохнет, мы это будем летом убирать. Сейчас у нас весна, как бы вы понимаете. И здесь очень сыро. Но если мы купим там всякие инструменты, дополнительное все, то я думаю, мы сможем это и весной сделать. Так что, ребята, давайте набираем 10 лайков, и мы будем...